поймите, девушка, он без записи не принимает. А вы вообще откуда про него узнали-то? Вот тут написано, что он лучший в городе по семейному праву. Ну понятно. То есть вы представляете, да, какие расценки на консультацию у лучшего адвоката? Я найду деньги. Я вас прошу. Мне очень нужно с ним поговорить. Помогите мне. Я отблагодарю. О, так, что это такое? Уберите быстро. Что у вас случилось? У меня сына забрали. Так, успокойтесь, так, присядьте. Ну ладно, хорошо. Он вообще-то мужик отличный и может что-то посоветует вам.